очень быстро, ну, время идет быстро. Все привыкли к ТикТокам, смене событий, картинке, пиару. О, горит Мгм. НПЗ, ох, там горит еще что-то, вот тут прилетело. По Украине же там бьют тоже нехило, да. Ну, Зеленский сейчас насыщает вот этими перемогами. Вот в Херсонской области 100 человек убило дроном, вот так залетело, показал видео. А ты сидишь, думаешь, ошарашенный. Ну, понятное дело, это же Зеленский, это же официально. А так сидишь, Мгм. сидишь немножко, маковку чешешь, это 100 ФСБшников в одном месте собрались Мгм. в Херсонской И одним области дроном. Мгм. одним дроном. Мгм. Ну, как-то так вот. Ну, в Не, общем, ну да, Александр, мы живем в... Давайте важный еще комментарий вообще зрителям. Я вот тут чисто делюсь личным опытом. Извините, Александр, попорчу вам картину. Я вообще рекомендую крайне сильно ограничить свое потребление таких новостей. Просто по той причине, что мы вообще-то сейчас с вами живем во времена искусственных видеофейков. Ну, действительно, во времена видеофейков. Я вам сейчас промптом такую картину, таких дроновых ударов нарисую, то, что, конечно, профессионал различит и разберется. Но вы, как зритель, посмотрите, поэмоционируете, нервы потратите и уже либо обрадуетесь, либо расстроитесь, но, в общем, свое внимание этому отдадите. Поэтому мой короткий совет вообще, ну, то есть я просто делюсь тем правилом, например, которые мы установили в моем чате. Если политическую новость, да, не обсуждать, и вообще любую новость, связанную, там, знаете, вот такой с войной, политикой, с пометкой «срочно», с пометкой «молния», не обсуждать раньше, чем через 3 дня после того, как она состоялась. и потом нет Если... ее. Этой новости Так потом вот, нет. так замечательно. Раз ее нет, значит, она точно не Нет, стоила смотри, вашего обсуждения. стойте, стойте. Тут очень важный момент. Очень важный момент. Я с вами, ну как, я не то, что там буду спорить, я не спорю, это Ну, попробуй. справедливо. Я дискутировать буду. Смотрите, нам не покажут, как прошли похороны этих там 100 ФСБшников. Ну, мы просто берем этот пример. Не то, что там, понимаете? Но не покажут не потому, что не потому, что их нет, а потому, что такое не показывают в воюющих странах. А, Может быть, их нет. а может быть, их нет. Вы не знаете. Ну, то есть, понимаете? Я исхожу из чего? Смотрите, здесь просто действительно важный тезис. Вы исходите из того, что знание события, оно само по себе является какой-то ценностью для человека, которая вот само по себе его жизнь меняет. И чем больше знаний о событиях мы собрали, тем от этого наша жизнь становится более в нашем контроле. Я же исхожу из того, что мы живем в эпоху, надо понимать, где избыточное знание, наоборот, помогает нам замылить наш взгляд на ту область контроля, которая у нас реально есть. Ну, что я имею в виду? Ну, вы, условно, человек следит за новостями, куда, кому, где, когда прилетело, вместо того, чтобы помочь соседу-уклонисту. Не знаю, суп лишний раз Васе принести, который там из Бабушки, дома не выходит. бабушки-пенсионерки, которые голодают, да. Ну, вот такого рода вещи. К чему я говорю? Если событие реально большое, важное, такое, которое окажет влияние на нашу с вами жизнь, вот за 3 дня оно точно с экранов не пропадет. Оно, более того, к тому моменту, опять-таки, мы же живем в эпоху, ну, давайте прямо говорить, ну, стандартное информационное освещение, ну, давайте прямо говорить, чтобы вот Financial Times прямым подлогом занималось и прямо врало, это уже все-таки какие-то события новые. То есть понятие репутация, доверие, качество источника информации, оно вообще, вот, ну, действительно, вот, простите, как из 17 мгновений весны, верить в наше время нельзя никому. Да. И это даже, если у людей есть намерение, то все равно плохо получается. Все равно ты можешь соврать, ну, распространив фейк. Ну, вот вы там, я не знаю, какую-то новость военную можете сообщить, а потом она окажется неправдой. Вы, допустим, не имели намерения ее распространять, она распространилась. А все это к чему? Просто это, опять, может быть, у вас свои опыты, и вам тут как бы каждый человек находит свой, наверное, здесь метод обращения. Мой базовый навык находится в торможении. Я вот сейчас, как вы, ну, вот у нас давно эфиров не было, ездил я по работе в разные страны, и вот я могу сказать, у меня было просто сильно меньше время потреблять эти новости. Вот сейчас вернулся через месяц, ничего важного не пропустил. Вот реально, ничего принципиального важного не пропустил. Все большие процессы в мое поле внимания попали. И вот это как раз, мне кажется, очень просто определен. Это специфический навык, которому нигде не учат, но он жизненно необходим. Он жизненно необходим нашим уважаемым зрителям, потому что иначе можно сойти с ума. Ну, Да, просто можно сойти с ума. если это что-то важное, вы точно этого не пропустите. Это тоже надо понимать, конечно. Мгм. А,
Я хотел два вопроса задать, и потом перейдем к зрителям. Очень много Отлично. вопросов. Два вопроса. Не знаю, насколько лаконично получится, но тем не менее. Ну, с ответами имеется в виду. Вопрос номер один. Слушайте, а может, чё вот это уперлась вот эта Россия, чтобы не было антироссии? Ну, пускай себе, он Зеленский же что говорит? Давайте стоим, где стоим. Ну, давайте. Стоим, где стоим. Антироссия. Ну и бог с вами, да, то есть сидите там Мгм. это. Мы же понимаем, что, ну, мы с вами много говорили, и с другими экспертами я говорил, что вот эта вот вся история, если остановиться, она не жизнеспособна. Ну, вот вообще, то, что останется от Украины, уклады и послевоенная вот эта вся история, они жизнеспособна. Вот взять как какой-то железобетонный какой-то вот мир лет на 30, да, через 10 уже Не вообще там получится. с Украиной ничего не будет. И вообще, а какая разница России? Украина антироссия или не антироссия? Очень большая. Вот это как раз разница фундаментальная. Ни одно нормальное образование. То есть, очень просто. Если бы на границах с США существовало анти-США, то этого бы анти-США не было. Но это просто логический закон. Вы не можете терпеть рядом с собой сущность, единственной целью которого бытия является вам вредить. Если говорить по-простому. Если Украина остается антироссией, а другой она быть не может, неважно, насколько тут будут индусы, пакистанцы, там, я не знаю, люди с голода будут умирать на улице, а вот террористическая работа и дроны по территории России будут лететь. Базы НАТО будут стоять. Военная угроза сохранится. И прочее, прочее, прочее. Поэтому остановиться, даже если бы... То есть, спонсирование разных сепаратистов, террористов, разного всего вот на территории России будет целиком и полностью продолжаться и останавливаться не собираться. Другими словами, ну, представьте, что у вас вот тело, да, ну, не знаю, то, что вот у него начинает... Тем более того, то, что это же одна и та же сущность. Самое это главное. Мы, поскольку, опять-таки, со времен князя Владимира общность одна, да, то в строгом смысле кровь перетекает по единому организму. Поэтому вот это заражение крови или гангрена, она в конечном итоге отравляет весь организм. Поэтому, как бы никто не хотел, вот заморозить это таким образом не получится. Я остановлюсь при принципиальном прогнозе, что эта война будет длиться до поражения одной из сторон. Либо потерпит поражение Русь, либо потерпит поражение украинство. Причем тут интересно, что поражение потерпит не сколько государства, как раз государственные формы вряд ли переживут, но они будут требовать, скажем так, обновления. Заканчивается эпоха вот этого постсоветского, так скажем так, бытия. Но вот эти сущностные исторические феномены вдвоем остаться в таком вот виде просто не могут. Причем, заметьте, интересно, что господин Зеленский и украинское окружение гораздо, на удивление, здесь ближе к этому мировоззрению. Они же прямо говорят, что как это, мы моложе, мы пересидим, мы доведем войну, пока они не сломаются. То есть они вот тоже исходят из этой логики, что война может закончиться только поражением одних из сторон. И здесь вот, понимаете, как вот в этом знаменитом рассказе про землю, да, то есть разногласия по земельному вопросу. Но вот проблема в том, что в истории про разногласия по земельному вопросу вам даже не нужно, чтобы у двоих было это разногласие. Достаточно, чтобы оно было у одного. Ну, что я имею в виду? То, что если вот у меня и Васи... То есть, если я к Васе, как это, живи ты, Вася, как живешь, а вот у Вася кровь из носа хочет меня закопать, мне хочешь, не хочешь, но придется реагировать на то, что Вася хочет меня закопать, и, скорее всего, закопать Васю. Вот в такой метафоре. Ну, вы же видите, что тут говорится наоборот, что там Россия хочет закопать Украину для пропаганды, и это все работает, понимаете. А я думаю, то, что нет. Нет, если говорить серьезно, то тут есть эта ирония. На самом деле, мне кажется, все правы. То есть Россия искренне не, с одной стороны, хочет, то есть, извините, лингвистическая игра. Когда Россия говорит, что она не хочет закопать Украину, ну вот в этом контексте, Мгм. она имеет в виду, что, опять список, дружественная, как минимум нейтральная, соблюдают права русского языка, русскоязычная, русская церковь, ну вот этот классический длинный список, да, то есть, по сути, добрая советская Украина. И вот с такой Украиной мы можем жить вместе, и, разумеется, такую Украину мы закапывать не хотим. Мы хотим лишь закопать, и вот список того, что мы хотим закопать, да, то есть, определенные атрибуты. В чем философская ошибка? Минутка занудства. С точки зрения старого, кстати, это, кстати, в России заканчивается, если что, но это наследие постсоветское. Вот с точки зрения постсоветского руководства России, вот эти атрибуты, они лишь как бы наносное
не сущностное относительно феномена Украины. А вот с точки зрения Украины, которая когда есть, эти феномены не наносное, оно и есть сущностное. А наносное это вот это советское, скажем так, атрибуты там про дружбу и прочее, прочее, прочее. Поэтому с точки зрения Украины как проекта антироссии, конечно, Россия хочет закопать вот эту антироссию. То есть, короткий ответ, Россия хочет закопать антироссию. Просто разногласие в том, что Россия до недавнего времени не думала, что Украина-антироссия. То есть антироссия это не сущностный признак Украины, но вот теперь Украина ей объясняет, что нет, этот признак сущностный. И поэтому, а Украина так думала изначально. Ну вот, под Украиной я имею в виду украинский националистический проект, как вот он мыслится и на основе которого построено государство. И поэтому в тот момент оба правы, все правы. То есть все правы просто из разного контекста. Павел, о том, кого раскопали. Да, Или символично. как перекопали. Мельник. Да. Зеленский анонсировал эту историю, вышел гордо. Я еще в шуме, по-моему, позавчера показывал. Это прям, явно после ванной комнаты. Зашел в ванную комнату, вышел, вот прям такой очень мощно, как бы дал джазу. И прям слушать, и любо-дорого смотреть, аж помолодел. И вот в таком состоянии он, там, говорит о переговорах, там, фронте, все классно, все супер, там, да. И говорит, Мельника в Люксембурге выкопали, в Украине сегодня, вот конец дня, мы в прямом эфире, сегодня закопали. Была Верещук из офиса президента, толкала речь, гимн пели, вот эти пластуны какие-то с флагами, со стягами, это все сделали торжественно, похоронили здесь. Типа, мы делаем, как бы, вот, историческая справедливость. Понимаете, все уже узнали, кто был этот Мельник, хотя, давайте честно, если Бандера у всех на слуху, то максимум, что там кто-то помнит из школьной программы, что они там что-то были вместе, потом рассобачились, и, кто, и того, и другой, и тот, и другой побывали в немецких концлагерях, типа вот за Украину боролись. Вот так это все выглядит сейчас в теперешней школьной этой истории. О том, что там были они с нацистами, там посотрудничали, это ж против СССР, значит, хорошо. И хорошо. Типа они же за свободную Украину, за свободную, значит, герой. Но это вот с помпой, вот это вот все привнесли. Если посмотреть, так, более-менее трезво и не так бегло, а время сейчас такое, вот я вот спрашивал, там, что победит искусственный интеллект или ядерное оружие, если так коротко, тебе там примерно так искусственный интеллект и напишет, примерно так. А если немножко подумать, а нахрена ему эти кости нациста? Это очень понятно. Смотрите, здесь же структура абсолютно не изменилась. Смотрите, как вообще вырождается национальный культ героев и пантеона. На самом деле, это очень длинная история. Я просто дам ее краткое содержание. Вообще, вот если мы посмотрим на времена античные, то вот культ предка, он же есть в религиозном смысле культ, да, то есть это чисто религия сакральная, да, то есть вот умирал ваш предок великий, который был основателем города, вот в центре города ему там ставился храм с алтарем, и потом этот предок освещал, так сказать, собой будущее вашего города, то есть можно сказать, что ваш город собирался вокруг костей вашего предка. Дальше к этим костям потом могли добавляться великие полководцы, великие герои вашего города. Например, Сципион Африканский, очень красивая история, как он, там есть у нас остался рассказ, как вот там прямо описывается, как он попадает в Элизиум, и как он, соответственно, потом его дух становится духом Рима, и Рим собирается вокруг духа Сципиона Африканского. Позднее, потом это, скажем так, интуиция древнего человека преображается в христианстве, да, и у нас есть центр города со святым покровителем, церковь этого святого, как правило, место, вокруг которого собрано город и село. Другими словами, мы как целостность, как народ, всегда собраны вокруг. Вот тут цитата из Писания приходит на ум. Там, где будет труп, там соберутся орлы. Вот в каком-то смысле любая целостность собирается вокруг своего священного основателя, священного предка, своего священного. Причем это священное выражено в очень конкретной телесной форме. Вот, соответственно,
героя. Потом, кстати, интересно, что когда христианство в кавычках модерн выбрасывает с корабля современности, он этот закон отменить не может, поэтому у нас появляются мавзолеи. Задолго до Ленина появляются мавзолеи. Что у нас там сердце Наполеона, почему находится в центре Парижа? Ну вот начинается то же самое идея, только теперь герои национальные, опять герои государственные, вот это массовые могилы, массовые сборища, вот, соответственно, все равно вот этот закон, что целостность скреплена, то есть земля должна быть сокреплена алтарем, да, то есть на алтаре должны лежать кости героя, и мы собираемся вокруг этого алтаря, она вот этот закон человеческой общности отменить не в состоянии ни одна власть. Что власть может делать? Она может показать нам, кто те святые, которых мы почитаем как святых, кто те герои, вокруг костей которого мы собрались. И здесь очень символично, что в то время как мощи святых Киево-Печорской лавры продаются британским аристократам, приводятся, скажем так, кости массового убийцы и палача. По-моему, это очень хорошо и ясно показывает, вокруг какого священного начала собран украинский проект. Потрясающая параллель, конечно, да. Мощи, кости святых моют, продают по аукционам, а вот эти возвращают. Это хорошо, но тут смотрите, какая история. Два аспекта я хотел бы, чтобы вы прокомментировали. Аспект первый. Ну так это же сейчас несложно вообще почитать, а кто это такой? Ну кто это? И посмотреть вот тот период, ну давайте там, вот если брать вот с УНР, которая сейчас такая, ну как бы пример государства, да, УНР, посмотреть с УНР, потом вот этих вот товарищей, которые там, да, во Вторую мировую Великую Отечественную, да, так они, ну, как бы все померли там за границей, они все за границей похоронены. Все, канадийщина, все вот это там, Мюнхены, все вот эти, понимаете? То есть они не хотели, они хотели там. Ну вот, понимаете, в чем дело? Ну, то есть, ну как это? Нет, ну, допустим, они могут сказать, что это вот клятый радянский режим не дал им похоронить, а так-то они хотели похорониться, так сказать, на рідній Украине. Нет, ну, это скорее... У меня комментарий к тому, то, что вы сказали, можно почитать, но так мое мнение в том, то, что можно почитать, и это вполне намеренно. Ну, давайте прямо говорить. Почему очень важно, что лежит внутри священного основания? Потому что это задает те самые этические рамки, что можно, что нельзя, что должно, и ради чего мы тут все вместе собрались. Поэтому, когда у вас в центре теперь Киева будут лежать кости господина Мельника, а проспект центральный назван проспектом Бандеры, ну, не удивляйтесь бусификации. Бусификация в любой целостности, где такие люди являются героями и святыми, с маленькой буквы, не побоюсь этого слова, бусификация не просто возможна, она этически оправдана. Вот сейчас подтверждается, снова задается этическая рамка. Другое дело, что, разумеется, последствия этой этической рамки, скажем так, вот этот возможный горизонт будущего, да, о которых мы с вами говорим, он и задан ими. Глупо надеяться, что от этого родится что-то другое, кроме как огромной похоронной ямы. Да, но, по сути говоря, вот эти ваши, ну, скажем так, нынешние руководители Украины и все те, кто их поддерживают, тот дух, которым они правят, так или иначе, вне зависимости от того, власти они сейчас или оппозиции, говорят, да, здесь будет большая похоронная яма, и ради этого мы, наблюдать за ней и поддерживать чистоту вокруг оградки привезем индусов. Вот это очень четкая структура. Но опять, это всегда было, так и будет. К сожалению, оно было, как повторюсь, в Ветхом Завете и в Израиле, как пишет пророк Иеремия, «Два бо зла сотвориша люди мои, мне оставишься источника воды живой, и ископаши себе кладенец сокрушенный, и же не возмогут воды сдержать». То есть сосуды разбитые, которые не смогут никакой воды удержать. И далее он говорит, что говоришь, так как я невинна, то верно гнев его отвратится от меня.
Вот я буду судиться с тобой за то, что ты говоришь, я не согрешила. Но это вот к вопросу о нас за шо. То есть, на самом деле, сейчас чисто то есть, я вот финальный наш с вами сюжет, это чисто библейская история. Источник воды живой, вот этот купель, да, то есть, вот этот завет князя Владимира и тех святых, которые и героев положили жизнь на этом завете, в буквальном смысле, заметьте, скинуты с постаментов, выкинуты, часто буквально, или проданы, часто буквально, и на их место ставятся новые сосуды. Но в ответ-то будет не условно не страшная Москва сама по себе и или не слабый Путин сам по себе. Они в данном контексте становятся лишь промыслительными орудиями того источника, который был отвергнут. Так что как-то так. Ну, понятно. Знаете, как вспоминается, у нас Арти- у нас президент, у нас какой нацизм, у нас президент еврей. Это ж додуматься. Вся вот эта верхушка, как Ермак там стриптиз ножки своей правой показывал, как у него браслетик, и он говорит, я не виноват, там вот это все. Умеровы, там все вот эти, да, Арахамии, все вот эти товарищи, истинные славяне, притянули националиста, нациста, воевавшего, да, за Гитлера. Вот интересно, вот встал бы он, если бы мог бы, да, вот посмотрел бы вокруг, и он бы, конечно, не знаю, он бы диву Слушайте, дался. я думаю, нет, я думаю, он, конечно, бы удивился, но нормально. То есть, как это, тут гибкость мышления позволила. Я говорю, а все... Они же, повторюсь, там же эта связь очень в буквальном смысле. Опять, не случайно, что одновременно с этими костями вот эта вся история с Вероникой Фэншуй и вот этими красной... и синагогой красной нитки, она очень символична. То есть, это вот, ну, это религиозные процессы. То есть, мы вот... И вот на ваши предыдущие вопросы, а что у нас там рационально не получается? Ну, а как вы собираете? Вот это важно. То есть, в мире, где все нестабильно, да, мягко говоря, единственное, что имеет значение, это у кого какая ниточка, у кого какая гадалка. И то, какому богу молятся. И здесь просто в праздник Вознесения, так символично, что мы пишем, мы же не планировали. Мы в эфире в прямом, да, вот, стоит обратить внимание, именно вот поэтому, как это, вот снова у каждого зрителя, слушателя проходит выбор, у какого алтаря собираться. Это вот тот выбор, мне кажется, который в ближайшие там месяцы, годы... Ну, вообще вся война про это на самом деле, но как-то оно вот это ускоряется и интенсифицируется. Да, друзья, поехали. Ваши вопросы. Начнем с клуба зрителей. Я всех приглашаю на канал Павла Щелина. Открытый телеграм-канал, закрытый. Поддержите Павла на Патреоне. Все ссылки в описании, поэтому переходите. И мы вам очень благодарны. Павел, я понимаю, мы все вопросы не удовлетворим. Я понимаю, что вопросы такие, что коротко не получится. Но давайте постараемся по максимуму пройтись, насколько это возможно. Хорошо. Начнем с клуба зрителей. Значит, поехали отсюда. Вопросы для Павла. Так. Значит, Светлана пишет, с праздником поздравляет, спасибо вас, спасибо вам тоже. Если мы обратим внимание на лидеров, руководителей европейских государств, большинство из них одиноки, и либо без детей, либо нетрадиционной ориентации. Марк Рютте, Макрон, ну тот же, хотя он не одинок. Ну, в общем, ладно. И тут Ренкевич, короче, перечисление идет, да, Нидерланды, Роб Йеттен возглавил правительство в феврале 26 года, самым молодым премьером, открытым геем во главе с... Ну, в общем, европейскими странами управляют одинокие бездетные люди, которым нечего терять. Возможно, поэтому руководство Европы не отдает себе отчет в реальной опасности войны с Россией, изначально имея искаженную парадигму бытия, мутированную психологическую и духовную составляющую. Короткий ответ, я думаю, это не единственная причина, но она точно способствует. То есть, хорошее наблюдение от нашего слушателя. Это явно создает иные восприятия рисков и вообще истории, и своего места в этой истории. Да, хорошее наблюдение. Явно не помогает. И думаю, что это единственная причина. То есть, опять-таки, причина скорее в том, как так получилось, что именно такие люди оказались в руководстве. И это мы тогда уходим уже... Ну, это требует действительно отдельной беседы, как вот к нашим любимым римским клубам, МЭФам и так далее и тому подобное. Ну, короткий ответ, да, хорошее наблюдение. Ермак тоже без детей. Сегодня адвокат вычудил, я был в шоке. Говорит, слушайте, но он же одинок, он не женат. Ему же нужен совет какой-нибудь женщины, Вероники Фэншуй.
Ёлки-палки, это все было. Адвокат. Где он его взял? Ужас. Так, Анна. Нет, а, там, да. Вопрос Павлу. Я заметила, что все страны оценивают другие, будто сейчас этих оцениваемых странах 90-е годы. Россия 90-х, США 90-х, ЕС 90-х, Китай 90-х. И из этих экспертных оценок, в кавычках, и ощущений вытекают какие-то причудливые выводы, что в России все еще ужасные 90-е, что Запад так же привлекателен, силен, как в 90-е, что Китай нищ, недоразвит, выращивает рис. Отчего такая временная ловушка? Почему все застыли именно в этих годах? Потому что сейчас на позициях ключевых, потому что сейчас ключевые позиции людей, принимающих решения, продолжают находиться люди, у которых главные импринтные события, то есть ну, что такое импринтное событие? Это событие, вот, которое отпечатывалось у вас в памяти, оно как раз и произошло примерно в 90-е годы. Там уже либо развал СССР, либо война в заливе, либо там война в Югославии. Ну, то есть вот это поколенческая довольно история. Есть особый подвид — это люди, которые, допустим, моего поколения продолжают мыслить стереотипами 90-х, но это уже работа институтов, да, которые те же самые импринтные события, ну, скажем так, воспроизводят в системе образования, да, то есть это уже мы уходим в категорию мифа и нарратива. Но это на самом деле меньше, мне кажется, сейчас имеет значение, потому что не эти люди принимают решения, а вот среди людей, реально принимающих решения часто, или воспитывающих людей, которые принимать будут будущие решения, сейчас до сих пор, но оно сейчас уже начинает сходить постепенно, но вот оно еще теплится, поколение людей, у которых именно 90-е являются вот тем, как бы, как это, та точка отсчета, от которого крутится их мировоззрение. Дмитрий, два вопроса с небольшой издевкой. Если Россия у Украины украла историю, то что у Украины украла Беларусь? И второй вопрос. Как Павел думает, мы приближаемся ко дню X, когда будет внесен законопроект о праздновании Дня Шаровар? Ну, мы точно приближаемся к дню X, как это, конкретных времен и сроков мы не знаем, но мы точно к нему приближаемся. Но по первый вопрос, ну, хорошее наблюдение, да. Да нет, вот давайте прям скажем, Украину украли все. Все украли у Украины. Вообще, все изначально было одной большой Украиной, а потом все у нее украли. Вот постепенно. Поэтому вот сложная судьба. Да. Так, поехали. Сообщество YouTube. Значит, как Павел относится к высказываниям покойного Жириновского, сам и ранее смеялся над ним, последние годы его предсказания сбываются раз за разом, и стало уже как-то не до смеха. А Павел что думает об этом, Александр? Я думаю, что Владимир Вольфович Жириновский был одним из самых талантливых аналитиков, которые действительно были сформированы на момент распада Советского Союза по абсолютно неизвестным мне причинам. То есть он после этого принял на себя добровольно роль шута или юродивого. Тут уже Господь рассудит, кем он оказался в конечном итоге. И в такой роли он пытался, мне кажется, служить Отечеству вот на протяжении своей жизни. То есть, но при этом вот нужно понимать, что за всем его шутовством скрывался очень большой, сильный аналитический ум. Другое дело то, что вот эта эстетика шутовства и эстетика юродства, она позволяет. Ну, давай так, вот тут она эстетически может быть неприятна, и поэтому она легко позволяет игнорировать. Но вот то, что сейчас многие его предсказания, ну, это прогнозы показывают высокую избыточность, как бы сказали, в экспертной среде, это просто знак того, что, повторюсь, на мой взгляд, он был одним из самых талантливых экспертов, которые были. Действительно, одна из самых больших загадок, почему он встал на путь шутовства. Ну, я, честно, не знаю. Это очень интересно было бы узнать. Павел, история любого государства, равно как и всемирная история, по сути, является жизнеописаниями династий правителей. Единственная история государства, в которой на первый план была попытка выдвинуть народ, была история, созданная Советским Союзом. Почему так получилось, спрашивает Петр. Ну, я бы не сказал. Почему? Я просто не могу согласиться с посылкой. Ну, какой там народ? Там такой же народ генсеки, какой там народ. Нет, это не могу согласиться с такой историей. Советский Союз для меня не кажется каким-то здесь радикально выдающим. В каком-то смысле Советский Союз — это же попытка максимально быстро пройти весь модернистский проект на отдельно взятой территории. Поэтому все, скажем так, основополагающие структурные элементы модернистских проектов в Советском Союзе присутствовали. И очень интересно вот его внутренняя история, то, что, кстати, Запад не понял. Почему сейчас Запад напоминает местами очень сильно поздний Советский Союз? Потому что они думали, что вот
проблемы позднесоветского Союза, это как бы частные проблемы этих странных диких земель. А на самом деле, вот как раз эти в кавычках дикие земли продолжат жить, потому что у них основание другое. А вот проблема исторической формы Советский Союз, которая пришла на эти земли, кстати, с Запада, я напоминаю, что коммунизм это не русское изобретение, а это глубоко западная история, которая пришла на русскую землю. Вот. То есть, по сути говоря, за эти 50 лет основные вот все модернистские предпосылки и ловушки на примере Советского Союза были доведены до определенного предела. Они достигли этого предела и даже, можно сказать, перегорели. Но, разумеется, другие модернистские проекты, вместо того, чтобы сделать выводы на основе этих ошибок, пошли по пути. Но мы же не лохи, у нас получится, и поэтому они ровно сейчас продолжают идти по пути позднего Советского Союза, его активно напоминают, что там, допустим, в Европейском Союзе, что даже внутри американских многих процессов. Мгм. Так, значит, если Павел, как философ, понимает философию всех сторон данного конфликта, может ли он объяснить следующее? За сложными операциями, например, как паутина, стоят любители чая, вроде вещь очевидная всем, Да. и переговорщик АК «Мы будем просто воевать» оттуда же. Кажется, что именно они – главное препятствие на пути к миру. Почему же на том острове не вырастают 100-метровые грибочки из пепла и огня? Короткий ответ, дорогой зритель, потому что тяжела-то шапка Мономаха. Нравится нам это или не нравится, но Россией управляют, повторюсь, люди, которые очень ответственно относятся к радикальным решениям эскалации. Я думаю, у этого терпения есть предел. Я думаю, как раз огромное горе нам всем то, что вот это терпение воспринимается как терпимость. Но вот причина, почему, соответственно, вот эти грибочки не распускаются, потому что тот, кто сейчас руководит Россией, пытается искренне взвесить все за и против, максимально там, ну говорю, не довести до греха. Но понятно, что рано или поздно, сколь веревочка не виться, все равно совьется в плеть, да. То есть, к сожалению, я просто здесь, понимаете, радости не считаю нужно испытывать. То есть, вот это, значит, такая радость, это да, давайте вот бахнем. Что радостного-то тут? Радости тут никакой нет. Это огромная трагедия, что вот, скажем так, страсти людей, принимающих решения, доведут до того, что с этой дорожки сойти не получится. Трагедия это огромная. Радоваться. Поживем еще маленько пока. Более 2000 лет назад были записаны знаменитые диалоги Сократа, пишет Алекс Шевченко. В них Сократ ведет дискуссию со своим и с современниками о важных вещах. Вопрос. Можете ли вы, как философ, написать книгу «Воображаемые диалоги Сократа с Карасем, Портниковым, Корчинским»? Нет, спасибо. Поберегите Сократа. За что вы так не любите Сократа? Все-таки, ну, нет. Давайте прямо говорить. Все-таки те люди, с которыми диалог вел Сократ, как бы, понимаете, вот мы себе привыкли думать, что у нас, так сказать, есть массовое образование, поэтому мы настолько умны. Сегодня Сократу в мире бы нашлось бы мало собеседников, не уверен бы, что сам сгодился бы на эту роль, честно скажу. А уж тем более вот эта история. Ну, честно говоря, я так скажу, вы не забывайте, что Сократ был воином, он, если что, в походы ходил с мечом, поэтому, скорее всего, в диалоге с упомянутыми вами персонажами, да, как и с большинством современной медиа-средой, Сократ бы применил дзеновский прием щитом по голове. Вот, или вот в ответ на глубокомысленный, когда дискуссия зашла бы в тупик. Понимаете, все-таки дискуссия Сократа требует, чтобы стороны соблюдали банальные законы логического мышления. А у нас как бы эта планка, мягко говоря, невыполнимая. Назовем это так для большей части собеседников. После запрета в Telegram, VPN, введения утилизбора, бесхребетности Кремля, завоза мигрантов, коррупционных скандалов, прочего бардака в России, есть шанс у россиян 20 сентября на выборах в Думу мирно изменить положение дел. Или мы с Украиной, один «мудрый» в кавычках народ, будем голосовать сердцем и опять выберем тех же, кто сидит там десятилетиями. В России уже есть осознанные силы за веру царя и отечества, пишет пользователь. Ну,
давайте так, если вы за веру царя и отечества, уважаемый зритель, то вы точно должны знать, что выборы ничего не решают нигде. Поэтому сама постановка вопроса, что кто-то куда-то пойдет на выборы и что-то там изменит, несовместима с установкой на за веру царя и отечества. То есть, если вы за веру царя и отечества, то возложите свое терпение и ожидание на Господа и ждите, что когда исполнится мера, то есть так или иначе изменение, когда произойдет покаяние, то есть изменение ума в достаточном количестве людей, тогда появится и царь, и так, ну, в общем, тогда процессы, скажем так, которых, возможно, чает ваше сердце, и начнутся. А вот возлагать свои надежды на, простите, выборы, это, ну, вот Псалом 145 прямо предупреждает: не надейтесь на князя, на сыны человеческие, в них же нет спасения. Так что надеяться на то, что выборы что-то меняют, это особенно... Слушайте, выборы уже в Румынии ничего не меняют. Это точно. Простите, вот, а вы пошли. То есть, если бы выборы, ну, или как еще в 19 веке, по-моему, Жак Генри писал, если бы выборы что-то меняли, нам бы точно не позволили в них участвовать. Сколько крови, Игорь пишет, людской на совести Ватикана за все время его существования? Очень хочется ответ получить от компетентного человека, прямой и честный, а не так, как любят некоторые: любовь к гоям на примере Палестины, сияющая вершина толерантности. Господи помилуй. Ну, короткий ответ: сколько, точно не знаю. То есть, опять-таки, папочек не приносят. Как у большого любого геополитического субъекта, понятное дело, немало. То есть, абсолютное дело немало. Кто знает, ну, Господь знает. То есть, как бы, мне отомщение аз воздам, говорит Господь, поэтому за это можете не переживать. А так, ну, если говорить о Ватикане, Ватикан, конечно, является, ну, геополитическим субъектным игроком, и стоит его наблюдения. То есть, короткий ответ. Вопрос: здравствуйте, а кто три главных человека, влияющих на миропорядок, на ваш взгляд? Один из них, по моему мнению, Паралин, ну, типа не папа, а Паралин, а другие двое кто? Я думаю, то, что по-настоящему главных людей ну, самый главный человек, который влияет на мировой настоящий порядок — Иисус Христос. Вот это самый главный Но он же человек, не как совсем бы. не человек, Нет, он подождите. человек. Почему? Он Бога-человек. Полностью человек, ничего, он полностью Бог и полностью человек. В этом плане главный православный, как бы, знаете, ну, из таких шуточная теология, что всего лишь один был нормальный человек, и тот Бог. Это вот, как бы, вот в эту тему легко запомнить. Ну, то есть, полностью человеческая, у Христа, как бы, природа человеческая в полной мере. Вот. А если вот в том регистре, который задает вопрос, уважаемый зритель, где этот секретный комитет, дайте хоть понять, куда жалобу писать, то мой честный ответ — не знаю. Ну, то есть, вот честно скажу, не знаю. А гадать не хочу. Поэтому вот. Так, поехали. Крымчанин, которому сегодня 75 лет. Родился в С юбилеем. Крымской... Дай бог вам здоровья. Да, родился в Крымской области РСФСР. Вырос в Крымской области УССР. Вклеил вторую фотографию в паспорт Украины. Вышел на пенсию гражданином России. Вопрос: что этот человек может назвать родиной, и за какую страну Русь. должны были быть готовы отдать свою жизнь его дети и внуки? Ну, ответ здесь как раз всегда один. Это тот же самый анекдот, как с раввином из Мукачева, да? А ответ очень простой. То есть, то, что перечислил уважаемый, скажем так, зритель, это были скорее его государства, в которых ему довелось жить. То есть, исторические формы. А историосовская, то есть, суть, то бишь отечество, у него вряд ли менялось. Он, я думаю, как был русским человеком, так русским человеком, скорее всего, и остался. То есть, большой вот этот русский историосовский субъект, та самая купель князя Владимира, он, скорее всего, ну, то есть, по своему вот описанию, он прожил в ней всю жизнь. И поэтому, да, такое часто бывает трагедия, то, что форма с содержанием соответствует крайне слабо, крайне плохо, но тут это та самая линия борьбы, которая прежде всего проходит по сердцу каждого из людей. Уважаемому, повторюсь, зрителю только пожелать можно дальнейших лет и мудрости. Мудрости, чтобы детям своим и внукам объяснить ответы на те сложные вопросы, которые вот сейчас он нам задает. Сергей, переносимся в чат трансляции. Мы тут, давайте закроем голосование. Зачем Зеленский дергает за усы Лукашенко? 5% боится за Киев. Правильно делает. 14% хочет поссорить Трампа и Лукашенко. 36% выпрашивает ядерные удары. 46% хочет просто больше денег от Европы. Слушайте,
Да, наверное, что-то между этим. Да, ну, здесь ваш чат, мне кажется, в принципе, я с ним соглашусь. Денег точно всегда пригодятся. Денег много не бывает, это да. Так, поехали. Григорий Молчанов задает вопрос. Как вы видите выход из кризиса модерна? Философ связывал кризис современной цивилизации с попытками выстроить миропорядок, игнорируя духовные измерения и предельные вопросы. Ну, как через принцип Вавилонской башни. То есть не доходит через голову, пробуем через печень. Ну, то есть сначала нужно, чтобы вот это разочарование или вот этот морок, который находится, он спал. Это, к сожалению, по-хорошему у нас не проходит. Поэтому выход их находится через вспоминание. То есть вспомнить, кто такие мы, вспомнить вообще, кто такой человек, ради чего он приходит в этот мир, для чего он приходит в этот мир, к чему направлены устремления человека. Вот это все вспомнить. Только так можно из этой истории выйти. Но поскольку вспоминать мы не хотим, потому что мы же не лох, то, соответственно, по граблям. Мгм. Так, Жанет спрашивает, здравствуйте, и с праздником вас, а Украина без Галичины была бы совсем другая и не было бы теперь войны, или это не принципиально? Добра и здоровья. Я вот думаю, что на длинной дистанции нет. Ну, то есть Украина просто без Галичины могла бы быстрее перестать быть Украиной, мне кажется. Вот если честно. То есть без Галичины действительно вот здесь украинские националисты правы. То есть если бы не было вот Галичины, то Украина, условно, сосуществуя с Россией, вошла бы в союзное государство уже там примерно в одно и то же время с Беларусью. То есть, мое мнение, просто вот и было бы такое большое удельное, ну, условно, вот это удельное образование в составе общего проекта. То есть, никто же не отрицает, что есть некий уровень особенности практик, да, он есть. Но, во-первых, его пределы и масштабы совсем иные, чем представляется, ну и цель у него тоже небольшая другая. А так, ну, смотрите, Украина же вот во времена Российской империи, опять-таки, украинские земли, входя, то есть, повторюсь, все, ну, и длинный список того, что построено, насколько обогатилось уроженцы этой земли, обогатили общее дело, да, и вот точно так же это могло было бы обогатить. Но и поэтому к сожалению, Украина без Галичины, здесь правы были бы украинские националисты, очень быстро перестала бы быть Украиной. И тогда просто вопрос, насколько вам ценно это. Так, дальше. Вопрос от Сергея. Почему искусственный интеллект настолько возвышается, как огромный прорыв на перспективу, без понимания, что алгоритмы массовому анализу информации, в том числе ложной, это и же есть умножение ошибок? Да, потому что у нас слишком много проблем с естественным интеллектом. А уж тем более у нас много проблем с естественным духом, с духовной жизнью у нас проблемы. Поэтому мы все надеемся, то, что... Ну, это же тот же самый пример повторения ошибок. Вот у нас получилось рай на земле построить, потому что у нас компьютеров было мало, а теперь мы рай на земле построим, потому что у нас суперкомпьютер все правильно посчитает. Мы же думаем, что наши все предыдущие гениальные проекты Вавилонских башен провалились, потому что у них информации было мало, не так посчитали, но вот сейчас посчитаем правильно. К сожалению, у нас проблемы с естественным, прежде всего, интеллектом, который, ну вот сказал безумен, Псалом говорит, сказал безумец в сердце своем нет Бога. Короткий ответ, потому что естественный интеллект хромает и безумен. Вот поэтому надежды возлагаются на искусственный. Русь переварит, а православит будущее и настоящие потомки мигрантов. Можно об этом помолиться, надеяться. Ну, смотря сколько. Тут короткий ответ, смотря сколько. Тут есть какие-то меры. До определенной меры переварят. После определенной меры, боюсь, цена будет большая. И повторим путь какого-нибудь... Ну, повторим путь Великой Армении или повторим путь там греков понтийских и прочего-прочего. Такого история. Мгм. Антироссия — это Западная Украина, но она не страдает, а вот восточная часть Украины — это лояльная к Нет. России, ее уничтожают. Почему? Это не... Потому что это неправильный тезис. К сожалению, не то, что вот эта идея о том, то, что вот антироссия только на Западе, нет. Это как раз много думали в Кремле. Сама проект государственности Украины, он антироссия. Очень важно. Да, оператор этого проекта Западная Украина, ну, с недавних пор. Ну, например,
опять-таки, тот же Донцов, например, он вообще уроженец Мелитополя, да? То есть я к чему? То, что страдают страдания проходят именно по государственной границе, по государственной принадлежности. Разделить это невозможно. То есть просто невозможно разделить. Это можно было бы разделить раньше, да, но это требовало бы внутреннего движения, да, а внутреннее движение оказалось невозможным. То есть тут же вообще можете как бы... Не знаю, это вряд ли утешение, конечно, будет. Да, ну, то, что могло ли оно пойти иначе. Да, все могло, конечно, пойти иначе, но пошло так пошло. Единственное, вот повторюсь, мое принципиальное разногласие, что антироссия — это не просто Западная Украина. Можно сказать, что там бы наибольшая его концентрация и так далее. Но, простите, книга «Украина не Россия», написанная Леонидом Кучмой, она не про Львов, она про украинское государство как таковое. И это вот тот... Павел, извините, чи не книга. Ну, елки-палки. символы, дорогой Александр, символы правят, скажем так, символы и знаки правят нашим миром. Рассказывал вчера Символичное Кузь слово. Бондаренко про эту книгу, Да, что прижали Кучму, и для того, чтобы вышел сухим из воды, чтобы не бегали за ним, как сейчас там за Ермаками, там по пленкам издал эту книгу, и все. Запад проглотил, и сейчас хорошо живет. Как это? Ну вот вы знали бы, как бы вы знали, из какого ссора растут стихи, не ведая стыда? Когда бы вы знали, из каких гейтов растут символы, так сказать, государственности? Да. Это точно. Так, добрый вечер. Вопрос Павлу. Будет ли снесена мечеть и возведен храм в Израиле? К чему это приведет? Спасибо всем мира. Олег. Господи. Ну, короткий ответ. Я думаю, да, когда не знаю. То есть, но это будет событие важное. Вот его мы точно с вами не пропустим. Павел, да. Нет, я просто к тому, что когда я говорю, думаю, да, это может быть там в этом году, может быть через 10, может быть через 100, да. То есть я вот когда говорю, когда не знаю, я вот прям конкретно не знаю. Вот. Но финальный ответ да. Угу. Все. То есть евреи своего добьются. Сионисты своего добьются. Ну, сионисты, да. Правильно будет говорить. Павел привлекался в роли консультанта какой-нибудь политической силы когда-нибудь? Или Нет. и у кого хотел бы консультировать? Кого хотел бы консультировать? Вот. Нет, слава богу, как политическим консультантом меня никто не привлекал, и упаси Боже. Вот что называется. Преподавать могу, а это другое. Но это другое. Мария, так зачем же Россия, в скобочках Ельцин, разрушила целостность наших государств? Ну, во-первых, потому что ни один, ну, не Ельцин сколько лично, там это был как раз это мероприятие уже было коллективное, да, то есть вот вместе сообразили, вместе не расхлебывать. Напоминаю, с этой точки зрения больше всего вины, конечно, ну, не то, что вины, ответственности понесет все 4 участника великолепных Беловежских соглашений, да, вот. А так, ну, короткий ответ, так мы это много с вами говорили, потому что тогда казалось, вот это, так, в широком смысле, андроповская элита 70-х годов, она искренне думала, что сейчас произойдет конвергенция, да, то есть СССР разрушался намеренно в рамках процесса создания вот этого мирового, счастливого, конвергированного состояния капитализма и социализма под общим руководством ООН. Вот хотите верьте, хотите нет, те люди в тот момент гораздо ближе к этому. Ну, то есть у них, конечно, были личные интересы, они еще в процессе, понятно, свой личный статус в этом будущем миропорядке повышали, ну, там, через приватизацию, через вот эти все истории. Но если смотреть на фундаментальную составляющую, то главный ответ – СССР разрушался, потому что миру мир. Угу. Вот ради мира на земле, ради мира во всем мире советская элита разрушала СССР как жест доброй воли для построения глобального общества, общечеловеческого развития. Примерно так. Так, значит, тут пишут, там обсуждают Судоплатова, который преступник, осужден на 15 лет Советским Союзом. В Украине? Нет, Советским Союзом. Ну, отсидел весь срок. Вот. Поэтому, ну, в общем, как бы... С героями бывает у нас и так, да. Да, по-всякому бывает. Ну, давайте вот такой вопрос. Мы так начинали с Руси, да, вот Магомед Мужухоев пишет нам. Это, кстати, интересно. Россия – наследница Киевской Руси и Золотой Орды. Запад и Азия. Романовская Россия сделала Россию
Европой. Может, в этом и есть множество бед и трагедий для нас и будущих поколений? Вот такой Ну, вопрос. я вообще считаю то, что главная наследница России, она не Киевской Руси даже, и не уж тем более Золотой Орды, в таком, как это рисует, я не евразиец в этом. А Россия парадоксальным образом является наследником цивилизации Средиземноморья, то есть через Византию. То есть вот, повторюсь, вообще Россия отрицает само действительно деление на Запад и Восток. Но для того, чтобы это преодолеть деление на Запад и Восток, нельзя начинать с Киевской Руси и с Византии. Надо вспомнить о том, собственно, ее эсхатология прямо говорит Третий Рим. То есть Рим как вот эта территория. То есть Россия — это Третий Рим. Это не Запад и не Восток, и уж тем более это не степь против леса. Это именно Третий Рим, это Третье Вселенское царство, которое взяло от себе парадоксальным образом, промыслительным, получило возможность подключиться ко всему вот этому древнему наследию, которое, опять-таки, не западное. Я вот просто рекомендую, тут тоже, знаете, когда говорят, что там Греция — это Запад, съездите в Грецию. А вообще, если посмотреть на греческий античный мир, то большая его часть находится в Турции, Сирии, Египте, Палестине и прочих товарищах. Вот это центр на самом деле античного мира. Вот тут у нас недавно будут строю иллюстрировать. Там вот основной сюжет вообще вот в этих регионах происходит, а не, так сказать, не на английских берегах и не в долине Рейна, да, там, и не Белунгами. Поэтому ответ России в том, то, что ее очень важно... То есть России нужно вырваться из вот этой действительно нужно вырваться из западноцентричной парадигмы, навязанной там немецкими историками в XVIII веке, позднее философами просвещения, которые были некритично приняты, и осознать, именно вспомнить свое основание, как, ну, по сути, себя как точка отсчета, но не от себя, а как вот финальное. То есть мы с вами начинали эфир с переходящего знамени, и здесь вот стоит это закончить. То есть Россия действительно приняла на себя знамя империума, приняла на себя вот эту всю древнейшую традицию, можно сказать, традицию традиции с большой буквы, да, и поэтому, как империя, она может в себя вбирать все, но опять вбирать она в себя все может только сохраняя свое ядро и корень. А ядро и корень, вот, ну, как я уже говорил, отвечая на вопрос ваш, а чье это? А чье это, конечно, Христа. И только с этим условием возможно сохранение себя, а не превращение в какой-нибудь, как он, Джайпура Бадат, какой-нибудь очередной штат на индийско-китайской границе. Павел Щелин был моим собеседником сегодня. Я очень благодарен за время и мысли. Вам спасибо, Александр. Друзья, берегите себя, несмотря ни на что. Увидимся. Всем добра и света. До скорого. До скорого.